Так, мы продолжаем. Не знаю. Так, теперь... Обращайте внимание. Два блока серых, один блам. Два блока серых, один белый и еще два блока серых. Дальше. Белый 3, белый 2. Белый. Ой. Белый. Раз, два, три. Белый. Раз, два. Белый 3, белый 2. Белый 3, белый 2. Белый и до конца. Дальше белый и до конца. Вот так. Теперь делаем вторую строку. Белый, серый, черный. Белый, серый, черный. Черный это Т будет. Белый, серый, черный, белый, белый. Так. Белый, серый, серый, черный, белый, белый. Белый, серый. Белый, белый. Черный, серый, серый. Черный, серый, серый. Черный, серый, серый, белый. Черный, серый, серый, белый. Черный, серый, серый, белый. Так, это должен быть конец. Так, черный, черный, черный. Черный, черный, черный. Белый, черный, серый, белый. Белый. Черный, серый, белый. Забыл. Н. После третьего. Белый, белый, черный, серый, серый, белый. Белый, белый, черный, серый, серый, белый. Белый, черный. Белый, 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 черный, серый, серый. Белый, белый. Нет, там. 1, 2, 3. Белый, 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 черный, серый, серый, белый, белый, если я не ошибаюсь. Да, последние две, 3 последние. Значит, так. Дальше начинаем третью строку. Серый. Так, светло-серый. Это будем как белый считать. Первая строка, вторая, третья. Раз, два, три, белый. 3 белого, 1 черный. Раз, два, 3. Черный. А я здесь правильно сделал на второй строке? На второй, правильно? А не на третьей. Значит, серый сюда. Белый сюда. Ой, сюда черный. Белый. Белый
сюда, этот сюда, черный сюда, этот сюда, этот к этой, этот к этой, к этой черный, к этой такой, это к этой черный, этой, ой, черный, это к этой, этот. Так, продолжаем. Сделаю день. 15 минут мне главное. По 15 минут отрывки будут. Ой, по 14. По 14 запутался. Так. Белый, серый, черный. Так. Белый, серый, черный. Так, белый, серый, черный. Белый, белый, черный. Белый, белый, черный, белый, белый, черный. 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 Серый, серый, белый. Серый, серый, белый. Ладно, серый, серый, белый. Переходим к четвертой строке. Раз, два, три. Допустим. Раз, два, три, четыре. То есть на четвертой. На четвертой. Белый, белый. Белый, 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 черный. Белый, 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 черный. Так. Белый, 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 черный. Белый, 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 черный. Белый, белый. А белый это какой? Белый. Белый. Белый, белый, черный. Белый, белый. А белый это белый. Это цвет бумаги белый. Я уже запутался, где белый, где черный, где какой. Ладно, белый, белый, черный. Так, белый, белый, черный. Белый, белый, черный. Белый, черный, черный. Так. Белый, черный, черный. Две палочки таких. Вот такая линия. Подождите. Раз, два, три, четыре. То есть... Белый, белый, черный, черный. Белый, белый, черный, черный. Белый, белый, черный, черный. Так, белый, белый, черный, черный, белый, черный. Белый, черный. Чего-то серого нет. Так, белый, черный. Белый, белый. Так, белый, белый. Белый, белый, черный. Белый, белый, черный. Белый, белый, черный. Белый, белый, черный.
белый, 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 черный, белый, белый, белый. Так, переходим к последней строке. Белый, белый, черный, черный, черный. Белый, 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 черный, черный, черный. Белый, белый, черный, черный, черный. А, так здесь еще. Во как. Во. Я же так могу сделать. Здесь серого нету. А здесь серого нигде нету. Значит, здесь все заполняем белым. Сколько я записываю уже? 11. Так, после этого тоже все заполняем белым. Так, все заполняем белым. Потом все то же самое, что снизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вверх. 3, 4, 5, 6. Все, заполним. Строим. Так вот. И заполняем. У меня будет много таких видео, где мы строим и взрываем. Если я хочу напомнить. Так. В Майнкрафте поем. Только у меня, к сожалению, устройство не очень сильное, что будет подлагивать. Так, в какую сторону? В ту пойдем или в эту? Что-то подсказывает в ту сторону. Ну ладно. Все делаем так же. Повторяем. То есть туда мы делаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Угу. 1, 2, 3. Все правильно делаю. Так, все. А это считать. То есть вот. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Да. Это считаем. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Заполним. То есть сделаем вот так вот. Потом это все заполняем. Еще не судите строго. Это мы делаем. Да, нашел по ютубу, как ТНТ строить. Подумай, что-нибудь свое построю. Теперь этот мы куда-нибудь вот так вот поставим. Так. Ладно, всем пока, с вами был Максим Сел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, это была первая часть, всем пока.